вроде как достаточно мелкая вещь. Что такое обгонная муфта и с чем ее едят? Сейчас я вам ее покажу. Она часто выходит из строя, клинит и вращается намертво с генератором. Иначе никак. Какого хрена делать этот штырь вот такой длины? Günaydın güzellerim. Здравствуйте. Сегодня у нас, с одной стороны, вроде как достаточно мелкая вещь, с другой стороны, вещь такая, очень часто приводящая к ложным выводам диагностики. И я вам расскажу. Вопрос касается замены ремня, и не столько ремня, а сколько обгонной муфты. Что такое обгонная муфта и с чем ее едят? Смотрите. Итак, мы имеем некий ремень. Некий двигатель. Вот это у нас коленвал, шкив коленвала. Это у нас обводной ролик, это у нас натяжной ролик и два привода каких-то агрегатов. Допустим, это генератор у нас, а это у нас гидроусилитель. Гидроусилитель. Что у нас происходит? На тех автомобилях, у которых много агрегатов, ремень, соответственно, длинный, при определенных режимах работы, при нагрузке насоса, при нагрузке генератора, при вывороте руля раздается шум. Этот шум часто диагностируется неправильно. Я встречал автомобили, которые были приговорены к ремонту рейки стоимостью 80 тысяч рублей. А дело оказалось в одной маленькой простой штучке. Сейчас я вам ее покажу. Вот она, эта штучка. Называется она обгонная муфта генератора. В чем принцип ее работы? Она проворачивается в одну сторону свободно, а во вторую, в обратную сторону, она проворачивается вместе с якорем генератора. Для чего это сделано? Именно для того, чтобы погасить вот эти колебания и, соответственно, исключить скрип. Она часто выходит из строя, клинит и вращается намертво с генератором. В результате при каких-то условиях начинает скрипеть ремень. Ремень скрипит, особенно если при выворачивании руля ремень скрипит, неопытные ремонтники начинают его искать. Гидроусилителя, в насосе гидроусилителя. Не найдя в насосе гидроусилителя ничего криминального, грешат на рейку. И таким образом машина приезжает с ложной диагностикой и бессмысленным ремонтом. Поэтому при замене ремня стоит обратить внимание на муфту, если она есть. Выглядит она вот так вот массивно, с каким-то таким устройством. На некоторых автомобилях она есть, на некоторых автомобилях ее нет. Но если она есть, обязательно стоит проверить ее работу. То есть в одну сторону она должна прокручиваться свободно, вот так, а во вторую вместе с якорем. Ну, это чисто еще одна маркетинговая штучка. Для того, чтобы снять приводной ремень, надо снять колесо, открутить пыльник и, самое главное, вывесить двигатель, сняв подушку. Иначе никак.
Итак, мы поменяли обгонную муфту. Я сейчас слушаю. Скрипов нет. Покрути мне рулем вправо-влево. Никаких лишних шумов. И включи дальний свет. При повышении нагрузки никаких лишних шумов не обнаружено. Ну, вы достигли результаты. А виной всему была обгонная муфта. Но остался вопрос. Фольксвагеновские инженеры, какого хрена делать этот штырь вот такой длины? Он очень удачно вытаскивается, упирается куда-то. Необходимости вот в такой длины штыре на натяжном ролике, я совершенно не вижу. Очередная загадка от инженеров Volkswagen, наверное.